Суши Кров. Ты можешь резать, пилить, шлифовать. Мощность Суши 2300 Вт, 180 диск. Ручка имеет 3 положения. Усиленная блокировка шпинделя, бронированный якорь, бронированный статор, плавный пуск и регулировка оборотов. При этом кнопка с фиксацией. Данный УШМ вы можете заказать на всех маркетплейсах и даже на Авито. Подписывайтесь на наш канал, чтобы увидеть еще больше интересного видео.